Всем привет, вы на канале Бомбера, это Русская Рыбалка 4, река Северский Донец. И точка это на окуня солнечного. Координаты 125-121, квадрат Г4. Клипсу использую здесь 8 метров. Глубина 40-50. Эта точка предназначена для не фарма, а просто чтобы закрыть картинку окуня солнечного. Трофей. Вот такую сборку использовал. Всем спасибо за внимание, всем их поставить шеи, всем удачи.